Давно не міг понять от этих ваших шуточок по поводу плану в Росії захватить Київ за три дня. От що ви цими своїми хіхоньками-хахоньками, от що ви хочете сказати? Що вона цього не зробила? А якщо вона скаже, що зробила, і що вона удерживает Київ до сих пор, от як ви збираєтесь з нею? спорить. Она ж ни за что ніколи не согласится, что она бреше, и вы ей не переспорите. Потому что Россия давно поняла, как надо добиваться побед. Сами победы ей для этого вообще нахрен не нужны. И просто надо сказать, что она победила, и все. И ей пофиг, что там на самом деле. Ну что, на других направлениях це же как-то работает. Минобороны России. Купянск полностью под контролем армии. Абсолютно правильная новость, если не уточнять, под контролем какой конкретно армии. Куп'янськ знаходиться уже не один місяць. тому руски заголовки цього ну, просто так, просто не уточняють. І якщо ви думаєте, що вони це роблять з від стидання, я вас умоляю. Це просто така собі невеличка пауза перед тим, як крупно збрехать під контролем армії, яка його ніколи і не контролювала, ніколи. Ну, двадцять второй годин що то совершенно друга історія. Российские войска удерживают контроль над всеми районами Купинска, отражая попытки ВСУ прорваться в город. Оперативную ситуацию в городе рассказал командующий группировкой «Запад» Сергей Кузовлев в докладе министру обороны России. Ну, министр обороны, это, знаете, это не та посада, чтобы ну, там вообще дупля не отбывать, что же там происходит на самом деле. Но это такая посада, которая нельзя выпадать из общего тренда. Потому все, что он может, это только так ну, мягко, максимально мягко переспросить, ну а вдруг сейчас возьму и прозвучит правда. Ага, uh -huh, сейчас. В целом, я так понимаю, что Купенс сейчас находится в режиме зачистки?» – спросил министру командующего. Кузовлев подтвердил, что все зоны Купенска контролируются российскими вооруженными силами. Он отметил, что попытки украинских войск проникнуть в город остаются безрезультатными. 2 января Министерство обороны России сообщило, что за последнюю неделю российская армия отразила 16 попыток украинских сил войти в Купенск, расположенный в Харьковской области. А там не уточняется, а зачем нам входить в город, за кого мы, собственно говоря, и не выходили, и уже не один месяц находится под нашим полным контролем и это уже настолько очевидно, истина что ну, только русская пропаганда барина, на себя смелость с этим спорить там да, там по некоторым подвалам вроде бы до сих пор находятся какие-то недобытки попередних там русских мясных штурмовиков которые там сидят уже по сути не один месяц без еды, без поддержки без вообще, без ничего и вот их наши еще до сих пор как-то вылавливают и вычищают и странно, что русские власти про это ничего не знают или делают вид. Ледяной взгляд Белоусова говорит о многом. Что происходит в Купинске? Еще в ноябре глава генштаба Валерий Герасимов сообщил об освобождении ключевого населенного пункта в Харьковском регионе – Купинска. Тем не менее, украинские военачальники и сам президент Владимир Зеленский выразили несогласие с данной информацией. А что значит выразил несогласие? Ну, вот мы по Крыму, мы, например, тоже до сих пор не согласны, но ну, честно признаем, что вы его пока оккупируете. Докажите, что с Купинском то самое. Только не из Москвы из теплого кабинета это доказываете, а это там прямо на месте. Ну что вам стоит, вы же его до сих пор контролируете. Интересно, что уже на протяжении трех месяцев в сети продолжаются дискуссии о контроле над Купинском и о текущей ситуации в городе. На основании доступных материалов можно утверждать, что российские войска удерживают все районы этого населенного пункта. Однако общественность нуждалась в более явных подтверждениях. И что общественность ваша ну, успокоилась, все получилось и подтверждение. Ну там Путин лично приехал хотя бы туда, ну хотя бы туда, куда проезжал Зеленский. Или какого рода доказательства у вас есть? Лицо Белоусова не осталось незамеченным. Даже без лишних пояснений очевидно, что обсуждаемый вопрос имеет первостепенную важность. Непоколебимый и ледяной взгляд министра явно демонстрировал, что в Министерстве обороны с предельным вниманием следят за развитием событий в Харьковской области. Не, ну если вы пороже своего министра, можете четко узнавать ситуацию на местах, то, ну, то я вас поздравляю. Вы уже взяли Берлин, Лиссабон и Гватемалу. Только не крывы или наблюдатель. Не кривить, не... Ну, ну, значит, все. Все, на чем точка. Все остальные доказательства доказательствами не считаются. ВСУ подняли украинский флаг над мэрией Купенска. О захвате города российские военные дважды докладывали Путину. Флаг над мэрией в центре Купенска подняли бойцы разведывательно-ударной группы 4-го батальона бригады Хартия. В публикации уточняется, что украинские подразделения завершают зачистку города от остатков российских сил. Вот как интересно получается, да? Обе армии А Бог свіжих сторон повністю контролюють один і той же город, над яким розвивається український флаг, но русських це абсолютно не безпокоїть. Куп'янський їхній. Може, який то не той. Герасимов сообщил о завершении взятия Купенска-Узлового российской армией. Подразделение группировки войск «Запад» завершает взятие под контроль поселка городского типа Купенск-Узловой в Харьковской области, сообщил начальник российского генштаба Валерий Герасимов, обращаясь к офицерам группировки войск «Центр» 15 января. Ведутся уличные бои, завершается освобождение Купенска-Узлового, сообщил он. Завершается то, что даже не начиналось. Бо купинский и Купенск-Узловой Купенск – это два разных города, ну, два разных населенных пункта. Які ще й знаходяться в різних містах. Якщо в сам Купянськ русский ще як-то заскакували, то в узловому ну, ж не пахло, бо він так не близько від лінії фронту. Ну, ну русским це вже й не треба. Сказали взято, значить взято все. Завтра Берлін, поси завтра І хрен, що німці з французами, ви їм взагалі докажете. В российских пабликах не заметили отчет Герасимова об успехах. Начальник генштаба вооруженных сил России, генерал армии Валерий Герасимов, выступил с отчетом о наступлении российских войск, которые безуспешно пытались сорвать ВСУ. Сегодня утром его заявление транслировали все федеральные СМИ, но в благосфере и профильных патриотических телеграм-каналах царит мертвая тишина. А зачем вы их тронули, а? Ну зачем? Ну вот пока они молчали, Герасимов мог спокойно Путину про оккупацию Марса ведь и, и прошло да, но раз вы просто это профильные патриотические каналы на это отреагировать, получайте. Ну, вы сами напросились. Группировка войск «Запад». Все районы города находятся под контролем российских войск, несмотря на предпринимаемые противникам безуспешные попытки прорыва в Купянск. Генерал Кузовлев. Ёбаный ты пиздобол! Уже нет тупо слов, блядь! Просто как же вы заебали! С... А правда было на Бата прикольнее, пока вы не молчали, да? Но вы же сами напросились на то, чтобы они открыли рот. А вони в курсі того, що там на самом делі проходить. Вони не Путін, якому можна там навішати лапши спокійно. То, ну то що можна говорити? Романа Лайт. Риа Новости. Все районы Купенска находятся под контролем российской армии, несмотря на попытки ВСУ прорваться в город. Данная информация является не просто несоответствующей действительно, а даже и рядом не соотносится с действительной обстановкой на земле. Более того, фактически Купенск не был под нашим контролем ни одного дня. Командование группировки «Запад» просто безосновательно закрашивает территории для липовых отчетов. Последствия ложных докладов, отсутствие достаточных мер противодействия проводимому на участке наступлению противника и, как следствие, занятия противником ранее контролируемых нами участков. Так, а кто разрешал умничать на геополитическую тематику? Все хорошо, вы все контролируете. С самого первого дня вам осталось только подойти и взять то, что вы и так контролируете. Простая задача, да? Ну погнали. Давай, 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 вот так по трупам, как все предыдущие неудачники. Кремлевская табакерка. В Купинске за полторы недели погибли более 200 наших военных. Командование продолжает говорить, что все хорошо и радует Путина. Командование, в том числе Андрей Белоусов, продолжает безбожно врать о том, что Купинск находится под нашим контролем. Военкоры такие заявления опровергают и заявляют о серьезных проблемах на этом участке фронта. Проблемы действительно серьезные. По данным наших источников Минобороны, за последние полторы недели в Купинске и в районе города погибли не менее 204 военных. Много бойцов ранены и попали в плен. Помощь войскам там практически не оказывается. Противник ведет активные действия. Цифры потерь нельзя назвать полными, так как в части районов на этом участке фронта число погибших и раненых просто невозможно посчитать из-за активных боевых действий. Что-то невозможно. Вполне возможно, и те, кто реально контролирует там ситуацию, они же все считают. Но сильно на это я кто так не напирает, потому что эта математика, это ну, просто, ну, просто медно вкуснейший десерт. The Times. В Купенске соотношение потери РФ и Украины достигло абсолютного рекорда. Контрнаступление ВСУ обернулось настоящим разгромом для россиян. Во время контрнаступления сил обороны в Купенске в течение последних недель российские потери в боях за город в 27 раз превысили потери Украины на этом участке. Об этом пишет The Times со ссылкой на данные британской разведки. Цифра выглядит, конечно, какой-то сумасшедший, и наверняка она не точна. Навіть вона ще й занижена. Об'ясняється, все це дуже просто. Русських вже не просто вигнали із Купянська. їх отогнали отуди, зна куди далеко, на той берег річки Оскол. А воєнне начальство продовжує Путіну брехати, надіючи, що ну, їм зараз швидко вдасться справити ситуацію. Ну, як швидко, вже третій місяць йде. Да? І от вони, єдине, що вони можуть, це посилати туди толпи безплатного м'яса. Що, ну, А ось хтось там і дойде. І от вони пішком шурують через замерзлу річку. І лучшого тіра в мірі ж, в принципі, навіть не придумаєш. Там шанси живим добратися до того берега, ну, вони навіть теоретично відсутствують. Тому ну, наші як-то в дискусії не вступають. Ну, потому що це ж просто подарок, що вони отак от тупо. И в таких объемах ложат свою пехоту, значит, на других направлениях будет полегше, там, где им полегше было бы куда-то просочиться. Ну, раз так, то, ну, ну и хорошо, что так. Ну, нехай и дальше делают вид, что у них все хорошо, Одне такое поганое, ну, одно беспокоит, чтобы араки в Осколе в этом году сильно не поперенаедались.